Это кресло за 250 тысяч рублей, а за моей спиной на эти же деньги полностью укомплектованная кухня-гостиная, включая мебель, технику и свет. Давайте посмотрим, что получилось. Кухонный гарнитур во всю стену 45 тысяч рублей. Столешница и стеновая панель 13 750. Встроенная посудомойка 27 тысяч. Встраиваемый холодильник 40 тысяч. И обеденная зона, полностью укомплектованная за 36 тысяч рублей. В зоне гостиной у нас арт-объекты ручной работы 15 тысяч. Большой мягкий диван за 47 490. Дизайнерский кофейный столик за 4 200. И огромный ковер с имитацией шкуры коровы за 5 200. Пишите в комментариях слово «хочу», чтобы получить все артикулы. И еще более 1000 бюджетных находок для вашего интерьера.